Немножко. Давай сначала там я думаю. А этот пот Сивана Франко семечки узгает. Тут подошел ко мне шикарный иностранец. Родная Одесса, ты в сердце у меня навсегда. Как я купил себе бюджет, купил колеса. Шикарно получилось. Какой одежи можно ехать в Магадан? Купил бы бабочку, жилетку, только гроши. Украл какой-то очень шустрый уркаган. Купил бы бабочку, жилетку, только гроши. Украл какой-то очень шустрый уркаган. Я узнаю тебя, красавица Одесса. Здесь Дерибасовскую новый стерегу. Сидел, смотрел я у фонтана с интересом, как мимо шмари задом фирменным трясу. Сидел, смотрел я у фонтана с интересом, как мимо шмари задом фирменным трясу. Гуляем по Дерибасовской, мимо Левочки на скамеечке. А это тот Сивана Франко, семечки лузгает. Тут подошел ко мне шикарный иностранец и говорит: «Мой френд, поедем в Амстердам. Там жизнь блатная, там почти что нету пьяниц, но дела хватит и бандитам, и ворам». Моя родная Одесса, ты в сердце у меня навсегда. Моя родная Одесса, ты в сердце. Моя родная Одесса, ты в сердце у меня навсегда. Как я купил себе бед... По-моему, лучше, чем у Феликса Шиндлера. Одесса, ты в сердце у меня навсегда. Как я купил себе пиджак, купил колеса. В такой одежи можно ехать в Магадан. Купил бы бабочку, жилетку, только гроши. Украл какой-то очень шустрый уркаган. Купил бы бабочку, жилетку, только гроши. Украл какой-то очень шустрый уркаган. Я узнаю тебя, красавица, не... Гуляем по Дерибасовской, мимо Левочки, на скамеечке. А этот пот с Ивана Франко семечки лузгает. Красивые девчонки, блядь, шикарные костюмы. 7:00 утра, они как на параде. Шикарно. Вот одесская шпана. Одесса, мама, тут всегда живо и весело. Протихая жалит рыбу, а Моня 24 часа в сутки играет на скрипке. Не соскучишься. Рая не продам. Одесса, мама. Не продам. Одесса, мама. Ты наша любовь и наш дом. Это его, наша нашел. Нет, это моя. Одесса, мама. Ты наша любовь. Одесса, мама. Ты наша любовь и наш дом. Одесса, мама. Ты наша любовь и наш дом. Не очень, да? Вот это надо. Нет, повторить. Хорошая фраза. Не, ну как ее произносить? Хорошая. Could be worse. Может, Одесса, мамочка сказать? Ну ладно. Любовь я не очень говорю. Нормально. Мы и того не стоим. По-моему, лучше, чем у Феликса Шиндлера. Мне так кажется. У него скучный голос. Ты знаешь Феликса Шиндлера? Ну, не важно. Ну, у него более высокий голос. Я не знаю, о ком ты говоришь. Ну, один есть. Он очень... В голосе Украины. Миллениум был забит, когда он здесь выступал. Не знаю. Феликс Шиндлер и «Деньги вперед». У него одесский фольклор. Мужик.